Министерство образования и науки планирует ввести в школах новую учебную программу, в которой особое внимание будет уделено физическому воспитанию школьников. Идея в том, чтобы пробудить в детях любовь к движению и связать физкультуру с другими предметами. У нас в гостях учитель физкультуры Михаил Тыртышный. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ну вот когда эта новость появилась о том, что чуть ли не 8 уроков физкультуры в неделю будет, сразу возникло такое недоумение. Как это все вместить в школьную программу? Потом заговорили о том, что уроки физры будут интегрироваться с другими предметами. Я просто пытаюсь представить, как это теоретически возможно. То есть, например, на уроке пения поем и приседаем или как? И танцуем. Нет, ну об интеграции предметов уже давно говорят, мы уже давно она используется, но не в такой широкой, как говорится, мере, как это сейчас говорят на самом деле. Ну о чем говорится? Какими должны быть уроки физкультуры теперь в школах? Ну, говорят о том, чтобы они должны быть разнообразнее, должно быть больше разных видов спорта. Не всегда это получается, потому что, ну, скажем так честно, материальная база не всегда может это позволить. Ну а что значит разнообразнее? У нас же есть учебная программа, и по идее каждый предмет, который преподается в нашей школе, он должен соответствовать этой программе. То есть она прописана. И разнообразие здесь за счет учителя физкультуры или действительно оно включается вот в эту программу? Мы учитываем, составляем свою программу, на самом деле, учитывая государственную программу, мы учитываем свои возможности и благодаря, вот на основании этого мы только можем себе что-то позволить именно ее расширить и что-то дать большее, допустим. То есть получается, что если даже в государственную программу впишут, что нужно и скейтбординг развивать, и диск-гольф, и езду на велосипеде учить, и паркуром заниматься на уроках физкультуры, но если таких возможностей теоретически нет и практически, то это все так и останется только на бумаге. Мне кажется, здесь как бы учитывается, что по возможности, скорее всего, потому что, допустим, как у нас были зимние виды спорта, это лыжи и коньки. И мы могли выбрать именно, и это будут коньки или лыжи. Вот у нас не позволяет сейчас погода, допустим, на лыжах кататься, то мы идем на коньках кататься. И у нас есть уже такие, допустим, в нашей школе партнеры, когда мы даем свои заявки, и мы идем, катаемся на коньках, и дети достаточно довольны. Ну, а вообще сколько в школах есть учителей физкультуры, которые способны, например, преподавать или заниматься с детьми на скейтборде, или заниматься с ними паркуром? Как это вообще должно быть? Здесь, на самом деле, мне кажется, вопрос в том, что нужно все-таки приглашать специалистов. Учитель физкультуры может давать какие-то основные предметы, основные виды спорта, скажем так, но такая специализация все-таки требует уже того человека, который именно конкретно этим занимается. Во-вторых, дело касаемо уже таких вот нюансов в каждом виде спорта. Это на самом деле важная вещь, и это нужен специалист. Опросы показывают, что чем старше ученики, тем ниже у них мотивация к урокам физкультуры. Если вот до 4 класса среди опрошенных 2/3 говорили, что хотят заниматься физической активностью благодаря урокам физкультуры и за пределами школы это делать, то потом этот процент уже меньше 50, в 11 классе только 41% отвечает точно так же. С чем это, на ваш взгляд, связано? Мне кажется, это связано немножко с ленью в какой-то степени. Которая прогрессирует с годами? Это да. Но мне кажется, немножко здесь не совсем цифры эти не совсем правильно как бы указаны, потому что в 8 классе мотивация достаточно еще высокая. Вот начиная с гимназии, там начинается. Там, мне кажется, человек становится уже более самостоятельным, и он решает, я вот этим хочу заниматься, этим не хочу, и вот этот выбор он делает. Хотя у нас, допустим, в школе это сложно сделать, допустим, не прийти на урок, потому что дальше это страдает оценка. Но многие учителя физкультуры отмечают то, что детей очень часто сами родители освобождают от уроков физкультуры, и тогда ребенок спокойно может не заниматься. Как вы к этому относитесь? Насколько часто ваши дети, которых вы воспитываете, с которыми вы занимаетесь, такие справки приносят от родителей? Я считаю, что это не совсем правильная система, которую внедрили. Самый большой порядок был тогда, когда справку выписывал именно врач. Вот это был порядок. На самом деле сейчас иногда
это как бы делает такую... Родители делают медвежью услугу ребенку, когда они там за любой чих или там за любой кашель начинают выписывать вот эти записки, справки и освобождать ребенка от урока. Ну, тут есть и другой аспект этой проблемы. Согласно данным спортивного регистра, 48% детей в возрасте от 5 до 19 лет, то есть почти половина, занимаются спортом. Если ребенок занимается спортом очень активно, то насколько ему нужны уроки физкультуры, если у него и так 5-6 тренировок в неделю, допустим, это большая физическая нагрузка? Здесь, скажем так, если это спортсмен высокого уровня, у которого 6 тренировок в неделю, который тратит много сил, ему тратит много времени, то тут мы с пониманием относимся, скажем, к таким людям. И эти ребята, они не ходят на урок, но они обязаны выполнять программу всеобуча. То есть мы договариваемся, они приходят и все-таки сдают. Потому что пловец, допустим, у него же нету на уроке баскетбола, на тренировке нету ни баскетбола, ни волейбола, ни гимнастики. А это он должен пройти, он должен этот материал усвоить. Это всестороннее развитие. Совершенно верно. Но мне кажется, что те спортсмены, которые хорошие, то есть вот настоящие спортсмены, они ходят на физкультуру с удовольствием, на самом деле. И мы договариваемся, если у него какие-то соревнования, перед ними он это не идет только, чтобы на всякий случай не получить какую-то травму. Ну, я помню, что в прошлый раз вы к нам приходили в студию, мы обсуждали с вами игру «Народный мяч». По мнению некоторых людей, эта игра способствовала унижению одноклассников. Вот сейчас новая тема поднялась. Это выстраивание детей по росту. Тоже якобы теперь дискриминацией может у нас считаться. Что вы скажете на это? На самом деле, я не знаю, немножко смешной вопрос. Я сам увидел эту тему и немножко так удивился, потому что у нас, как бы, я вижу, что дети спокойно на это реагируют, допустим, то, что строится по росту. Допустим, я делаю так, что у меня мальчики и девочки меняются в определенный момент. Кто-то впереди стоит, кто-то в конце. А так, я не знаю, откуда, как говорится, эти ноги растут. Вот этот вопрос. Ну, вот мне кажется, что если кого-то за высокий рост дразнили дылдой, то в какой ряд шеренги его не поставь, он все равно дылдой останется. Но мы делаем, я больше, и не всегда уделяю этому внимания. Может быть, в младших классах, да. А кто постарше ребята, там уже нет этого разделения. Но еще одна большая тема – это оценки. Есть мнение, что за всякие творческие предметы, а физкультуру в некотором смысле можно отнести в этот же ряд, оценки ставить не нужно. Но пока, вот если мы говорим о разработке новой учебной программы, оценки планируется оставить. А вы что думаете? Когда это оценивание отпустили, то есть сказали, нормативов нет, то это, опять же, мне кажется, была небольшая ошибка. Нужно все равно какую-то конкретику ставить. Да, мы оцениваем ребенка больше за старание, за его какое-то стремление. Но все равно какие-то цифры, какие-то вещи должны быть. Допустим, ребенок должен преодолеть 2 километра. Допустим, пробежать или там на лыжах проехать. Такая постановка вопроса, она как бы нормальная. Неважно за какое время, но главное, чтобы прошел. Мы стараемся все равно все-таки немножко поставить какие-то рамки, потому что ребята расслабляются. Ну, пока новая учебная программа – это лишь идеи, которые витают в воздухе. Возможно, будет повод вернуться к этому вопросу еще раз. А пока благодарим нашего гостя. Михаил Тыртышный, учитель физкультуры из Сталинской теннис-мячской реальной школы, был у нас в студии. Спасибо.